Ребята, всем привет и доброго времени. Имеется у меня вот такая вот крышечка на фару B3 Passat. На простую, не на разделенка, как совместная фара, где стоит одна лампочка. Такая вот целенькая крышечка. Вот они, видите, все крепления целые. Раз крепление, два, вот она третья. И плюс на ней стоит еще заводской уплотнитель, чтобы не попадала вода и воздух не гулял. Вот крепление раз, крепление два. И вот она третья. Цену этой крышечки смотрите в описании видео. Если что, могу отправить по стране. Если что, спрашивайте.